Великий матеріал від видання New York Times, які е вирішили написати про те, як Сполучені Штати Америки брали участь. В цій війні, ось скрін просто в двох словах. Значить, перше, вони були дуже роздратовані, що Україна знищила крейсер Москва. Вони не знали, що у нас є там ракети, що ми їх можемо знищити, і це типу символ Росії великий, і вони там них була паніка в адміністрації Байдена. Що ми це зробили далі? Історія, яка там ну неприємно дивує, ну можливо, когось неприємно. Це те, що там ми без дозволу і без попередження увійшли в Курську область на американській техніці, і від цього також вони були не в захваті, американці. Адміністрація Байдена, тому що Ну от так от, не порадились, плюс американська техніка не хотілося дратувати Росію. Ну і там дуже багато чого мовиться, значить, окремий епізод. На ставці Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівно між Мелітополом і Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали сирському, американцям нічого не сказали, вони лише побачили дивні пересування по супутнику. Ну і замість прориву повільне просування. На кілька сіл замість 12 бригад на південь пішло 7, решта на Бахмут. Сам Сирський сказав американцям, що я не згоден з цим планом. Але я там роблю наказ. Ви виконую наказ. Байден розумів, що цей план провалено. Почав знімати обмеження в травні. США дозволили бити по Росії, створили операційну зону. Ну і і так далі. Тому по тобто багато там якихось таких цікавих речей. Але постійно відчувається обмеження зі сторони сполучених штатів: обмеження, обмеження, обмеження. Ам... А чому так? Як вы думаете? Что это за война, такая, когда у нас постельно, нам постоянно завязывают руки? Что это за контрнаступ? Ну, я еще несколько эпизодов знаю, которые вот. более, более масштабные, более, скажем так, принципиально повлиявшие на то, что у нас украли победу. У нас украли победу в 2022 году. А вот в натуральном смысле украли. Не все хочется сейчас озвучивать, но я хочу обратить внимание аудитории, там, кто будет слушать, вот эти самые ограничения и приказы, вот сюда не наступать, иначе мы вам ничего не дадим с этого дня, вот сюда наступать, тогда мы вам дадим вот это, были на протяжении всех трех лет каденции Байдена и его администрации. Сейчас из администрации Трампа ничего подобного не звучит. Ничего подобного. Ни ограничений, которые там куда бить, куда не бить, которые ввели, ввела администрация Байдена. При Трампе про нее просто забыли, ее не существует. Администрация Трампа этим не занимается. Поэтому вот это все заявление о том, что Трамп там баллонка Путина там, и все, что в этом духе, это откровенная ложь. Просто откровенная ложь. А вот Байден совершенно точно воевал на стороне Российской Федерации, когда она начинала нести серьезные потери и возникал риск э, окончания войны по причине разгрома российской армии. Байден, как минимум, по моим подсчетам, трижды спас российскую армию от разгрома. Ну, сколько можно так воевать? Кому, кому выгодна эта бесконечная война? Да? Вот один глупый и тупой вопрос. А Трамп ее пытается сейчас закончить. И комарилия, огромная комарилия в медиапространстве начинает Трампа, значит, объявлять там худшим злом на свете. Да, сейчас на самом деле сложился ситуативный союз Трампа с Путиным. Потому что Путин хочет выйти из войны, но у него есть ряд условий, на основании которых, ну, без которых он выйти не готов. Он не может выйти с побитой мордой, его тут же съедят там свои. Вот. Трамп ему пытается это обеспечить, такую возможность. Но, скажем так, все, кто против Трампа, делают все, чтобы этого не случилось. Потому что для Трампа это будет победа политическая. И им плевать на судьбу Украины. Глубоко плевать на судьбу Украины. Им важно, чтобы Трамп оступился. Но в этой игре мы являемся заложниками и разменной монеты. Та же Европа. Там, ну, во-первых, они союзники врагов Трампа, по большей части. Основная масса европейских правительств – союзники врагов Трампа, внутриамериканских. И второй момент. У них есть абсолютно справедливое основание полагать, что если Украина выйдет из войны и станет отдельным субъектом международных отношений, то Путин свою армию, которую он подготовил на за эти три года и поставил экономику на военные рельсы, направит это все на них, поэтому им критично важно продолжать войну в, в Украине. Но да, это может совершенно быть. точно не соответствует интересам Украины, а вот господа из Западной Европы могут наконец заняться тем, что нарастить количество бригад бюджеты военные и так далее, то есть, грубо говоря, начнет чесаться, чем они не занимались уже вот четвертый год с момента начала войны. Поэтому и в интересах Украины выйти из войны, как Финляндии в 1944-м. И я так подозреваю, что с гораздо более высоко поднятыми знаменами, чем Финляндия в 1944-м. Потому что у нас гораздо больше ресурсов, чем у Финляндии в 1944-м. Потому что у нас сейчас паритет практически э, на фронте сложился паритет. То есть у нас патовая ситуация. Продолжение боевых действий не принесет преференции ни России, ни Украине. И Путин это прекрасно понимает. И многие прекрасно понимают, что он блефует. И он вводит в бой там, э, все ресурсы, которые в наличии, чтобы имитировать свое оперативное... Э, как оно там называется инициативу, свою оперативную инициативу. Но как бы люди военные, там, которые немножко близко к этому не понимают, что это блеф. Потому что оперативная инициатива, ценой которого пропорция потерь 1 к 10, это не оперативная инициатива, это ее имитация. Поэтому ситуативно сложилось две партии партия мира – это Трамп и Путин. Путин, который хочет выйти из войны в Украине, которому никакой перспективе э, позитивно эта война не приносит. И Трамп, который объявил, что я хочу остановить эту войну. И все остальные. Но вот не знаю, где должны быть украинцы. Вот во всех других форматах продолжения войны Украина становится разменной монетой. Вот. Причем на стороне Э, вот этой партии войны находится и правительство Украины, которое совершенно очевидно не настроено заканчивать боевые действия, потому что для них только вот праздник жизни начался такой прямо вот, который не хотелось бы заканчивать. Вот, ну, вот такая история. Каждый... А, боевые, а боевые, офицеры, которые, ну не только офицеры, которые находятся на фронте, да, вот любого из них спроси, ты согласен остановить огонь там, где стоим? Вот просто. Это, а потом да. уже разговаривать. Я не знаю, там, может, полтора процента скажут, что ну, надо еще какие-то другие условия обсудить. Вот. Абсолютное большинство согласится остановиться там, где стоим, потому что видят, что нет перспективы. Гибнем мы, убиваем их. Они нам все равно, но мы гибнем, наши побратимы. При этом никакой перспективы выхода там, на границы 91 и 22 -го в этих условиях у нас нет. Поэтому остановиться <связывая> там, где стоим, это самое разумное. А дальше торговля, санкции в обмен на территории. Вот план Трампа. Но он не устраивает слишком большую коалицию. Вопли в эфире, там всяких теорий и основанных, повторюсь, на лживых, лживых, не ложных, а лживых теориях. Полно. А что, как бы справа была только в санкциях? Сам Путин же еще скажет. Послушайте, во-первых, санкции, конечно же, да. Во-вторых, нужно вернуться к первопричинам кризиса. Вину называют крызу, да? Первопричинам кризиса. НАТО на границе 97 -го года, там, нейтральный статус, изменить конституцию, русский язык, церковь и так далее, и тому подобное. Дуже багато вимог. Плюс те, что стосується там, международной в взагалі. Ну, це дуже питання не тільки щодо санкцій. І є речі, які від України не залежать. То хочу запитати, наскільки ну, реально там правильно говорити, що для уряду України, для, для української влади зараз пріоритет проводити війну, а, а не завершити на умовах, коли ми говоримо про лінію зіткнення. Я думаю, що з радістю вони б хотіли це зробити. То справа в тому, що інша сторона цього не хоче, вона ж постійно ставки підвищує. Зділайте це, зройте то, а давайте ми зараз подумаємо. Ну, виглядає це якось так, ні? Ні. не так. Выглядает не так, к сожалению. Значит, понятно, что Путину нужны одно из условий выхода из войны, это, что называется, недобитое лицо и поднятые знамена. То есть он не может своему стаду объявить, что мы проиграли, поэтому уходим. Ему нужно что-то им там наплести. Поэтому вот эта всякая болтовня в эфире, там, на предмет там, того, сего, и пятого, и десятого, она должна быть. Мало того, он сам его на аппарат накрутил настроение внутри России до верхней планки ура патриотизма и шовинизма. Им надо сначала сбросить эту температуру, но это понадобится время определенное, прежде чем пойти уже на откровенные уступки, которые уже невозможно будет спрятать болтовней, типа вернуть территории Херсонской и Запорожской области. Э, то есть это совершенно точно не может быть сразу после прекращения огня. Отсюда, кстати, и возникло вот это вот э, цепляние за выборы в, в Украине. Прекрасно понимаю, что это 6-8 месяцев до формирования новой команды. Да, ну пусть даже старый, только с новым мандатом, но это 6-8 месяцев. За эти 6-8 месяцев Путин немножко наведет все порядок. Там ура патриот, с ура патриотами разберется кого-то там купят, кого-то там ликвидируют. И народ как бы чаще в холодильник начнет заглядывать, чем в телевизор. Вот. И Соловьев начнет петь уже другие песни. Там и Скобеева как бы вдруг выяснит, что, значит, американцы вообще наши братья по оружию. Там, и вообще спасали Россию в трудные времена. А украинцы вообще наши там, братушки. Ну и так далее. То есть вот эту болтовню надо сбросить, тогда как бы и уступки, которые вынужден будет, на которые вынужден будет идти Путин, с оттяжкой на 6-8 месяцев будут не так критично как бы, для трона Путина. Вот. И это план Трампа. И в принципе это план Путина. Единственное, что они, конечно, торгуются. Безусловно, торгуются. Это очевидно, что они торгуются при этом э, трамп не связывает нам руки он абсолютно честно отдает то что он обещал байден в конце в последние пять минут своего правления трамп это просто механично отдает мало того в конгрессе лежит законопроект на безлимитный ленд-лиз который подали республиканцы. И это они не с Бадуна сделали, чтобы там вот, не с той стороны ноги встали. Нет, это осознанный, это вот тот самый Кнут, который уже лежит в Конгрессе. Список санкций, который на 10 баллов вместо трехбальных Байденовских, уже лежит в администрации. И я подозреваю, что с ним ознакомили, по крайней мере частично, с ним ознакомили и Путина. Поэтому есть какое-то время, после которого начнется план Б. Но Путин не хочет до этого доводить, это очевидно, по ряду причин. Просто очевидно, сейчас не будем, там, ну, как минимум, он не готовится к мобилизации, без которой он не дотянет до, до я не знаю, там, до третьей декады 2025 года. Просто не дотянет, у него физически не хватит людского ресурса. То есть есть признаки того, что Путин готов. А вот есть признаки того, что не готово руководство Украины в лице 5-6 менеджеров там, и их лидера, нашего официального президента и главкома. Вот. Есть явные признаки в риторике Зеленского о том, что он не готов на прекращение огня, даже вот на, на на там, где стоим. Он не готов там на многое что другое, но его вынуждают, потому что все-таки у Трампа могучие силы, могучие ресурсы. Он может нагнуть и, и команду Зеленского, и Европу в придачу. И я очень надеюсь, что он это сделает. Поэтому надо запастись терпением, на фронте вести себя так, как и вели. Делай, что должен, и будь, что будет. То есть на фронт эти все настроения влиять не, не должны наша задача и после прекращения огня укреплять вооруженные силы. Создать такие вооруженные силы, которые, на которые уже никто не подумает нападать. К сожалению, с этой властью, которая клептократична, которая превратила войну в масштабнейший мародерский бизнес, ну, как бы серьезная реорганизации невозможно. Поэтому, естественно, Украина заинтересована в смене власти. В надежде на то, что другая, следующая будет другой. Там все эта все это болтовня про то, что там 79% там, там кого-то поддерживают, это все ложь откровенная, потому что не может такого быть. Не может такого быть. <клёх> Вот. Но мы, как бы связаны сейчас с войной, действительно не можем эту власть поменять, несмотря на то, что она 350 раз уже прокололась на мародерстве и клептократии. Слава богу, она не ведет откровенно предательские действия. Я пока, по крайней мере, за исключением нескольких эпизодов, я такого не вижу. Нескольких эпизодов это я имею в виду выпуск Первой танковой армии из э, окружения. Изюмского, Скользкого. Вот. И перенаправление нашего наступления 22 года с Мелитопольского направления на Херсонское. Вот. Но я очень сильно подозреваю, что многие эти вещи были сделаны еще под давлением администрации Байдена. Как минимум как минимум несколько из этих действий было сделано конкретно под давлением Байдена с целью того предотвращения военного воображения России в 2022 году. Вот. Поэтому ругать Трампа, да вы сначала в сторону Байдена посмотрите. Он украл у нас победу в 22 Украл у нас победу.